Затопил печку в офисе. Гляньте, какой дым на морозе. Красота. Настоящая деревня. Морозец. Все чин по чину. Ну, сегодня вроде у нас перекур от снежных бурь. Мороз только крепчает. Обещают всю неделю снег. Снег и снег. Ёлы-палы. Да, зимой снег. Удивительно. Иду курам сейчас лекарство буду мутить с теплой водичкой. А потом на ночь с чесноком. Короче, в теплую воду давим чеснока. Я не знаю, пару головок. И с утра налью им тоже для профилактики. Красиво, да? Ищ. Давай, идите. Попьем слегка. О, теплая. Нападай, лечись. Вот. Смотрите, видите, падает. Тоже это смертник. Завтра утром он будет готов. Ну, короче, так и продолжается. Пойдешь, ребят, чем я только не поил. Вот смертник ходит. Вот. Тоже не жилец. Вот. Они невесомые вообще. Просто вот. У них нет веса никакого. Я не знаю. У всех все дохнет. Нас травят. Да? Гуси-лебеди. Грень! А, Грень! Скажешь что-нибудь народу-то или нет? Гришка, спускайся, милок, попей. Тепло у них тут, хорошо. Только дохнут, неплохо. Давай, все, отсюда. Пейте, пейте. Давайте, закрою вас. А я сейчас буду делать опять размол Саньку. Не знаю, может целую бочку. А может вот так, по этот кружок ему хватит. Сейчас поглядим. Все, готово. Почти полная бочка. Саньку хватит до новогоднего стола. Думаю, на лесном духе эфир сейчас завести. Пойду заведу, пока в офисе тепло. Смотрите, в воздухе что повисло. Стоит столбом. Это не от печи. Это мороз такой у нас. Крепчает, крепчает. Это иней. Вот луна. И, грубо говоря, везде такая хрень. Туманка садится. Я не знаю. Градусов 10, наверное, больше уже. Скрипим. Слышите, как снежок скрипит? Все, идем домой, на покой. Да, завтра все вот эти деревья будут в инии 100%. И береза будет белая. Мороз прям такой. Конкретный мороз. Хорошо. Я такую погоду люблю. Все, ребят. Опять ролик, скорее всего, будет наборный. Сегодня чуть-чуть. Ну и потом чуть-чуть. Как все доснимаю, покажу. Давайте. Пока. Ребят, следующий день. Время обед. 1:30, по-моему. Смотрите, что происходит. Это с утра. Я еще хотел на охоту выехать, но кто-то мне не дал это сделать. Прям УАЗик что-то перестал заводиться. Я пока проковырялся, пошел чистить, откапывать дом.
Ну и, короче, не поехал. И правильно сделал. Все хлеще и хлеще расходится. Вы только гляньте, что творится. Я не помню лет за 15, что вот начало декабря, все, уже по пояс снега, и вот такая херня целый день. Представляете? Вот каждый день и целый день. То есть без перекура идет. С утра вот это. Но это бред, отвечаю, это просто бред. Я еду в Михайлов, надо заправить УАЗик. И сейчас расскажу по дороге, зачем мусор вон выкинуть. Гляньте, даже деревню не видно. Во метет, а! Ха-ха-ха-ха. Все, хана моей охоте. Это 100%. Если так будет валить, да, уже все, поздно. Будет, не будет, уже хана. Не проехать и по лесу не пройти. Короче, еду в Михайлов. Заправить УАЗ мне надо. Бензина с собой в трактора. В 2. У меня есть ротор. Не переживайте. Я просто не показываю. Ну как вам показывать? Чистить снег ротором и снимать. Это нереально. Вот. И на зубр пришла лопата. Мишка заказывал лопату мне. Отвал. Хочу двигать ей, попробовать. Потому что ротор, ну кто чистил, тот знает, да? Если вот такой пушистый, еще более-менее. Но вы заходите в дом, наглухо мокрые. Ротор все вот с таким ветром. Вот сейчас у нас ветер метров, наверное, 7 в секунду, 8. Даже МЧС предупреждение прислала. Так что ротором мне особо не нравится чистить. Я поэтому им пользуюсь крайне редко. А вот лопата тема. Хочу попробовать. Он чистит дома лопатой. Ну, отлично. Особенно вот сзади у меня. Дорожки-то можно ротором, руками, херня. А сзади, где хоздвор, ну, целая проблема. Или вызывать надо белорус. А так, в принципе, я и сам все отодвину там за часик. Ладно, сейчас мусор кину и едем дальше. Ох, какой он сыпет. Я говорю, что деревню-то нереально рассмотреть. Не знаю, 50 метров вся видимость. Охренеть. И с каждым днем метели и снег все больше, крупнее. Не, ну нас точно кто тут душит этой погодой. Прикольно, конечно, да. Сейчас бы на лошадке да в санях. Как дать просраться тут, а? Кто ездил в полукофтане? Да на соломке-то. О, да тут уже трассу-то нахер замело. Вернее, асфальтированную дорогу. До трассы мы еще не доехали. Прикиньте, на антигелике в такую погоду рвать когти. Опасная херня. Но мы аккуратненько. Я даже напрямую не поехал. Поеду в объезд по асфальту. Потому что, ну, я думаю, я просто встану где-то. Вот смотрите, переметы какие у нас мощные. А вот тут забивает на повороте вообще мрак просто. Дорогу. Ну, пока еще нет. Так, чуть-чуть набило. Опа! Поехали, братан! У меня еще на УАЗике, смотрите, один дворник в деле, второй висит. Потому что это атаки, он длинный. Короче, я расшиб в лесу об ветку. Надо вот дворники еще купить. Это ужас, смотрите. Что происходит? Дорога, лед просто галимый, вот здесь. Ее затягивает, смотрите, вот с правой стороны, как дует ветер. Просто ее затягивает нафиг. Ух, а как ехать-то, ё-моё, трасса-то, походу, такая же. Надо аккуратненько и не спеша, да? Вот мы уже на трассе. Но это труба, короче. Труба. Метель страшнейшая. Метет. Охренеть как. Сейчас газель аж аварийку включала. Там впереди что-то. Замес какой-то, наверное, был. И это мрак. Вон там фуры еле-еле. Мне кажется, фуры на подъемах начинают шлифовать, потому что лед галимый. Просто галимый лед. Меня на УАЗике подтаскивает то туда, то сюда. Ну я это самое, 60, короче, все, ну нахрен. Машина у нас военная, не дай бог чё. Вот, смотрите,
поземка какая. Прет и прет, прет и прет. Ладно, дай бог туды-суды сгонять аккуратненько, и все будет хоккейно. Смотрите, вот видимость, да, 100 метров максимум. Вон деревья, и ни хрена ничего не видать. Такие подъемы, 5 километров в час. Фурам тяжко, потому что лед, галимый лед. Наша скорость 20 километров в час. Ну, может, это и к лучшему, потому что вот этот караван периодически вообще встает. Там дальше затяжной подъем. Я думаю, нам туда ехать вообще не стоит. Мы там встанем. Сейчас заедем с краюшку в город, вот за газелью бегает, и поедем лучше городом. Елки зеленые. Во, я погоду выбрал, да, народ? Когда ехать? А что делать, блин? Лопату надо, меня заметаить. Сегодня у нас экстрим поездка до Михайлова. Короче, я замерз как собака, потому что печка воткнула, дует холодным. Причину не знаю. Замок зажигания в УАЗике накернулся, не работает. Ну, беда. Дворник один только работает. Ё-моё, во, я поехал. Все, ломаем на запчасти. Ну и нахрен. Поедем в магазин автозапчастей сразу. Сейчас все купим. А что купим? Замок зажигания новый купим. Я думаю, термостат, может быть, купить. На радиатор новый, дворники новые. Короче, сейчас поглядим. А как в такую погоду ковыряться с ним? Я замерз, у меня ноги просто в дугу. Время 2 часа дня. Смотрите, как темно. От снега и от туч самих. Вообще похоже на какое-то стихийное бедствие. Я вам отвечаю, я такого не помню. Вообще не помню, чтобы вот так было именно. Такое впечатление, что это не Рязанская область, а Якутия какая-то. Гляньте, ничего не видно, блин. И эта херня с утра метет. Бред. Вообще бред какой-то. Короче, народ, труба. Часа 2 я прям у магазина промудохался с УАЗиком. Он вообще перестал заводиться. Вообще. Ну, вроде наладил. Снимал вот все здесь, замок. Вот такой вот бардак у меня. Щетки поставил, дали длиннее. Я спешил. Вон, смотрите, как ее. Ой, господи. Вот магазин такой. Они ничего не знают вечно. Я щетку принес, померил. Вот эти вроде. Я быстрее, потому что опаздывал за лопатой. Вот Миха, я уже у Шанса, магазин. Все закрыто. И я человека дернул. У него там праздник, а я дернул. Он из-за меня едет, блин. Все через одно место. А снег так и идет, ребят. Смотрите. Короче, вообще труба. Я не знаю, слышите? Вечерня. Колокольный звон. Ставлю Миху, жду. Смотрите, как мело, так и метет. В городе-то все. Капец. Охренеть, да? Да. Время, кстати, 5 час. Я посмотрел только что. 5 час. Это я уже часа 2,5 в Михайлове нахожусь. Ну как она мне щетки впендюрила вот такие. О, насколько длиннее. Не знаю, блин. Они, когда чистят, на крышу застревают. Ужас. Какой-то ужас. Мих, что ли, едет? Точно, вот он. Ух, спешит. Жесть. А, какая у тебя хорошая шапка. Ёпа, здорово. Привет. Дернул я тебя. Ну, куда деваться? Хороший парень. Безотказный вообще, бля. Так, ремень. Мне еще ремень на ротор надо. Я сейчас все забуду нахер. О, какой звон. Колоколов. Звонится, слышите? Как в Старой Руси. Прям. Когда были купцы и все остальные. Смотрите, 20 минут.
И все, темно. Взял еще заводилку, у Михи новую лопату. Взял отвал, сейчас покажу. Вот она, нульц. В Озоне забрал сапоги охотничьи, новые заказывал. Так что сейчас в ночи придется работать. Но буду вам снимать потихоньку. Кому интересно, поставлю и попробуем, как зубр будет справляться. Ремней на ротор у него нет. Оставил ремень ему. Он мне купит, короче, на днях. А потом ко мне все равно приедет в гости. И привезет, сказал. Вот он. Молодец. Спасибо, Миха. Будет смотреть ролик же. Тихо, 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 тихо. Молодец. Такие миллиметры. Ты охренел, чуть это сам. Видимости 0, идем по приборам. Да, нормально. Ладно, все, давай, спасибо. Красавчик. И мы в свою херню разобранную. Спидометр теперь отказал нахер. Льемся газом, елы-палы. Я не знаю, видно? Смотрите. Дождь ледяной. Я прогноз погоды сейчас специально залез, посмотрел. -9. Хотя, я не знаю, -1 может быть. Ну так, ощущается. Вот труба. Да, пес? Не ковыряйся. Метель не гони нам. Хватит нам. Пес. Глухой, походу. Ты глухой, что ли? А? Газовый магнат. Да не ругайся. Ребят, хотите цену в Михайлове газа узнать? Иду реально по приборам. Как я домой поеду, хрен ее знает. Щетки не трут, потому что цепляют за крышу. Идет ледяной дождь, поглядите. Газ я сейчас здесь заправил, а надо было отъехать мне там 10 километров до заправки, где 25 рублей литр. Нет, я в Михайлове заправил по 40. Представляете, 60 литров, 2400. С ума сошли. 40 рублей литр. Обычно они тут эти газовый баллон заправляют. Вот поросенка полить. Я здесь заправлял. Думаю, дай-ка машину заправлю. Ё-моё, как ехать-то, а? Ну реально лабуда какая-то. Щетки купил конченые. Господи. Ох, тут стоит, а я ни хера не вижу. Видали? Правда, экстрим. Ну реально, это жопа, ребят. После метели. Смотрите, что. Печка ни хера не топит. Щетки ни хрена не достают. А мне 40 верст отсюда ехать. Ужас. Сейчас забираю корм собачий, короче. Что-нибудь пожрать себе прикуплю. И это самое. Еще бензина надо залить в трактор. И ночью, походу, буду чистить снег. Потому что у меня там просто труба. Дождь хлыщет. Вообще просто хлыщет. Я не понимаю. У меня голова, кстати, раскалывается от таких перепадов давления. Это труба. Просто труба какая-то. Снег вечером перешел в ливень. Ну что это такое, скажите мне. И передают, вот смотрю прогноз, так и пишут 10-11 градусов мороза. Ну что это такое? Ну что, в -10 идет разве дождь? Там вон фуры, вот сейчас бугорок будет, еле-еле едут. Просто еле-еле. Мы, кстати, едем в сторону дома. Вот и пробер, грубо говоря. Дождь не дает снять нормально. Просто хлыщет. Вот они в бугорок еле-еле поднимаются все. Смотрите. Вот фура еле-еле. Она шлифует, просто шлифует. Пришлось остановиться, ребят. Я ничего не вижу. Смотрите, что творится. Ужас. Представляете, что на дороге?
Сейчас чуть-чуть оттает и поедем дальше. Это труба. Реальная труба. С трассы свернули. Уже едем в сторону деревни. Короче, на трассе, знаете, дорога яйцом ледяным. Это ужас. Я сейчас попробовал вот здесь затормозить. Снег. Да, вроде кажется. Не, машину тащит прям боком. Лед просто сплошной. Я еще как умный, уезжая, метель же была, одел уги. Кто это знает, маленькие валенки, короче. А сейчас ливень. Я еду, ребят, у меня ухо стреляет. Ноги просто хоть выжимай. Ха! Леша, недотепа. Елы-палы, лес густой. Ну что, осталось нам километров 15, по-моему, до нашего села. Поедем потихоньку. Я не знаю, вывезу ли я сегодня чистить снег. Просто не знаю. Но чистить надо. Обязательно надо. Потому что идет вот дождь ледяной. Представляете, сейчас он его ухлопает, потом я умру. Совсем умру. А прежде чем чистить, это надо зубреныша заправить, завести, навесить лопату. Ну а что делать? Значит, ночью буду это делать. Ну вот мы и дома, ребят. Славьте Господи. Я уж думал, что не доберусь ни хрена. Ну что, ребята, утро следующего дня. Вон, видали, выйти нельзя, пока не метет. Вот так. Это задняя терраса. Здесь, смотрите. О, все, его прибило. Охренеть как. Сейчас пойдем спереди посмотрим. Короче, вчера вечером я был не в состоянии уже, уставший, мокрый, работать. Это вот вход. Мои следы вчерашние только остались. Да, ладно. Сейчас беру отвал с УАЗика. Ну и здесь, соответственно, все забил. Уже плотный, он такой плотный. Берем отвал и идем вешать на зубрика. Дай бог, у нас все получится. Я мотал на этой лопате прыгать. Территория большая. Я думаю, зубр нам сейчас во всем поможет. Все покажу. Даже здесь чистить не буду. Пойду так. Благо я в валенках, в белых. Вот такая красота у нас. Через 2 часа обещают опять снегопад. Короче, откопал я зубрика. Вся надежда на него. Сейчас, братан, мы с тобой потрудимся. Вы не переживайте. Ротор тоже вон стоит, видите? На нем оборвало ремень. Ну, ротор, я думаю, это самое. Тут подохнет. Снег слежался. Все, идем за лопатой. Кстати, 7 часов утра. Ну, видно, да? Что еще потемки. Нормально. Морозец. Ой, и опять ветер. Вот такая лопата. Все легко и просто. Сейчас будем пробовать. Погреется чуть-чуть. И поглядим. 15 минут работы. На самом деле снег тяжелый. Он сбитый весь. Просто вот как асфальт. Хотел туда проехать. Назад лопата не проходит. Ее надо отцеплять, что ли, заносить или объезжать. Но лучше отцепить и заехать. Но уже не суждено. Короче, сейчас мы руками все чистить будем. Вот так он, в принципе, мощно, хорошо раздалбливает. Это 15 минут работы, ребят. Вот, что вы понимали, какой слой. И он, понятно, да, такой упругий очень снег. Короче, эту тропинку и ту тропинку я пробил. И все на этом. Китайское железо не выдержало. Вот такая вот беда. И всегда с Китаем такая херня. Ну вот под снег. Какой мудак это придумывает? Ё-моё, а? Видали, как вырвало? Ну что это за металл? Пальцем гнется. Охренеть. Ясно, что делов-то. Вот этот профиль поменять надо. Этот пятак приварить или трубу другую просто
поразмерно найти потолще. Ну, вот этот пятак обварить другому профилю. Делов сварщику нормальному, я думаю, 20 минут. И дальше поехали. Да? Но зачем этот геморрой весь? Я бы сейчас чистил и чистил потихоньку. О, гляньте. Вот эту трубу просто от профиля оторвало. Металл, пластилин. Едем к дяде Володе. Сварщик хороший очень. Я ему позвонил, сказал, подъезжай, что-нибудь придумаем. Я уже... Ты со мной, что ли? Смотрите. Профиль, о, какой нашел. Толще. Старинный. Этот профиль будет служить нормально. Ну, на всякий случай еще потоньше взял. Бой. Видали, какой хитрый старичок? Ты зачем залез-то? Поедем, что? Охраняй профиль. Пошел замет. А он не видит, что я его снимаю, а то ругаться будет. Делает очень аккуратно. КамАЗ, иди ко мне. Ушел. У нас с ним день рождения в один день. Вообще, это мой щеночек. У меня собачка лет 5, наверное, назад ощенилась. А он прижился у дяди Володи. КамАЗ, куда пошел-то? Шел куда-то. Вот частота. Образцово показательная. И сарай, смотрите. Мастерская. Все чин по чину. Не то, что у нас все валяется. Вот у дяди Вити, да, дядя Витя. У тебя тоже внутрь вставляется, да? Да. Полнотелый штырь. Да, да, они одно и то же у всех тракторов. Вот, что должно быть. Вот, сделали человеку. Усилено все. Ничего не мнется, не гнется. Вот да, поворот для лопаты, любой угол поворота лопаты, пожалуйста. Вот производители, неужто трудно сделать качественную вещь? Обязательно сыромятину надо делать, чтобы потом человек мучился и доделывал. Это тебе прям с нуля все сделали, да? А вот, а вот наша производство. А как она? Она не повернется. Конструкция. Теперь, если лопату тут завернет, дядя Володь, большое спасибо. Мощно. А вот так на деле. Вот тут было все завалено. Конечно, не белорус, но я скажу вам, что он лучше белоруса чистит. Где-то надо подруливать его, понятное дело, где-то помочь. Вот ту парковку я разбил уже. Время обед. Ну а как еще, ребят? По-другому у меня не получается. О, это я нагреб сюда. Пожалуйста. Сейчас бизона буду выгонять и тут чистить. Вот я уже проезжал. Оп, нормально. Вот смотрите. По бизону сколько снега. Это за 2 дня, ребят. За 2 дня вот столько намело. Вот так сейчас стряхнем. Гляньте, объем какой. Ну, мне очень нравится, ребят. Вот так. Какая разница, лопатой или барсиком это все делать. Отлично. Снега нет. Сдвинул. Все. А так надо на лопате висеть было бы. Не, ну понятно, есть места, где лопатой надо чистить. Я же не подъеду на нем-то. Вот он в дверь не проходит, только в ворота. В ту дверь не проходит назад. Зубрик, а я все барсик, да барсик его. Зубрик, видите, ругается стоит. Нормально. Сейчас вот тут чуть-чуть подобью, почищу. УАЗик, вон, видели, я как завалил. Ну ничего, там белорус пройдет, он сдвинет все. А в принципе огонь, всем советую. Я говорю, надо привыкнуть к этой лопате. Просто привыкнуть, где-то подрулить.
где-то ее поднять самому, где-то подтолкнуть. А так огонь. Вообще огонь. Ну вот, и добрались мы до заднего двора. Я как сказку теперь буду вам рассказывать. И тут налетели черные тучи. И заново пошла метель. Смотрите. А? Ну, реально меня все это заебало. Я извиняюсь за мат, у меня слов других нет. Ну, реально, просто. Изо дня в день одно и то же. Да, Рокки? Собаки вон в снегу все. Короче, тут объем еще хлеще, а полной лопаты, естественно, он его не берет. Я вот нашел, как чистить удобнее мне. Краюхой лопаты зацепил, поехал, зацепил, поехал. Куры у меня тоже в ахере с петухами. Ай-яй-яй-яй. Вот у меня вопросы. Нахера так надо, а, ребят? Ну, я понимаю, зима. Зимой должна быть. Ну, блядь, не 2 недели вот этой канители. Ну, это ж канитель. Я сейчас вот очищу, дай бог, здесь. И мне надо возвращаться туда. Ребят, кому мне вопрос задать по поводу такой погоды? Как вы думаете? Туда обратиться? Или куда? А? Зима должна быть зимой, я согласен. Но не в таких объемах и не так резко. Но это же издевательство форменное над людьми. Ладно я буду чистить, чистить и чистить. У нас миллиард деревень по России, где вот такая же лабуда происходит. А стариков сколько? Им вообще не выходить месяцами. Я живу в снегу, живу 2-ю неделю, а заходя домой только кофе попить. Вот, ну реально, я даже пожрать не могу по-человечески. Потому что как кошак помойный. Залетел домой, 2 куска колбасы закинул, молочком все или кофе запил и побежал опять к любимому снегу. Что, народ, я закончил. Видели, как у меня все ладно, четко получается. На камеру. Вам с диванов так кажется.
На самом деле это ад. 4 часа дня, я сейчас иду домой и рухну. Все, ребят, всех обнял до хруста. Пока.